Представляете, город Улан-Удэ. Сегодня мы будем кушать курочку, картошка фри. Такой. Носки и соусы, 2 соуса. Вот такие, знаете, чесночные. Сейчас будем кушать. Кока-кола. Видео. Лена насмотрелась, и она знает, как уже делать. Курочки, держишь курочку. Вот смотрите, смотрите, такая красота. Заведение Улан-Удэ. Горячее. Да, и горячее, самое главное. А мы ждали доставку. Немножко соленый, да? Так раз я заказываю уже 3-й раз. Что-то соленое как будто немножко. Много просмотров, а я постараюсь, не постараюсь, а буду снимать дальше. Уже 12 часов ночи почти, а мы только кушаем. Не переложила дочь спать. Звука нет, то, что она так стоит. Наверное, все нормально. У тебя специально тряпку, да? Такую кожуру. Почему? Ну, не знаю. Я думаю, что там микробы. Нравится видео? Мы... Ставьте лайк и комментарий. Да. На самом деле я не знаю, как это происходит, но ставьте лайки, подписывайтесь. Мне будет очень приятно. Мы будем на моем канале. Я не знаю, у меня канал называется Саян Цыбикова вроде. Я не помню. И мы будем стараться с сестренкой моей снимать для вас всякое разное видео, пробовать все. Мне вообще начинает, кажется, с суши, да? Но мы начинаем с курочек. Концентрат. Ходит. Это уже не что это. Бедро, наверное. Ощущение как ничего, да?
Надо купить специальный микрофон, чтобы чавкать. Чавкать. И такая она большая. Вот моя рука. Мне как будто больше без соуса нравится. Да? Мне соус. Мы с ней похожи? Если да, ставьте лайки и комментируйте. И угадайте, на сколько лет она меня младше. Или я младше. Я знаю, что она не такая полезная, но просто очень вкусно. Правда. Я уже съела 2 штучки. Я просто долго кушаю. Вообще, я с детства долго кушаю. Кто меня знает, это знает. Там на выбор либо такая картошка деревенская, либо такая длинная. Древняя называется картошка фри. Будем пить колу. Заканчивать. Дочь проснулась. Минуточку. Мы вернулись. Встали. У дочки моей пролезают зубки. Ей 3 месяца. Поэтому сегодня первый день, когда она так плакала, то, что у нее зубки. Вот. Но наша няня ее успокоила, пока я там читала, что делать, когда у детей пролезают зубки. Продолжаем. Вообще, в такую жару кушать вообще неохота. Такие горячие блюда. Охота тоже, ну, что-нибудь такое легкое. Фрукты, овощи, водичку, сок, курочку. Время 1 ночи. А мы? Видите, у меня такие сонные глаза. Мы вот это не сможем съесть, потому что надо спать. Будем завтра кушать. Поэтому это наше пробное видео. Поэтому, если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь. Мы будем дальше снимать всякие разные видюшки с нашим национальным блюдом можем снять. Вот. Поэтому на этом мы закончим, наверное, потому что мы сейчас быстро покушаем это все. Не все. И спать. И спать. Наш желудок, кажется, ночью будет не спать, а работать. Поэтому такие дела. В следующий раз обязательно мы снимем днем, даже утром, чтобы погромче разговаривать с вами. Все. С вами была Саяна и Лена с курочками.